Перехід на армейский корпус дозволить идти в контрнаступы Сырский. Я не согласен полностью с главкомом Сырским. Я его критикую постоянно на эту тему. Зеленский должен понимать, у него есть скудность моб-резерва. И чем дольше будет Сирский командовать, тем быстрее люди закончатся. Он же уже ходил, это же все было. Кроме вот этого Купянского случайности, там Простое объяснение, не было мол, презерва у россиян тогда. Все его попытки были тщетны, и было и большое израсходование для людей. И если его не заменить, то мы будем только нести поражение, поражение и поражение. Да. И отступать, и отступать. Какой контрнаступ, если все держится на героизме людей, на Покровске чудом? они на границе Днепропетровской области. Ну какой контрнаступ? Вместо того, чтобы развивать программы там, где есть просчеты, например, постановка автоматических минных полей против пехоты, идет постоянно разговор про контрнаступ. Как я вижу корпус? Армейский корпус, там 1055, да, допустим, вот у Белецкого третий корпус. Ему нарезали 120 километров. Он его укомплектовал, и он отвечает за эти 120 километров. Все. Вот это фишка корпуса. У нас нету никаких ресурсов для э, маломайских каких-то наступательных действий. слова совсем. Чем быстрее мы будем наступать, тем быстрее Украина может рухнуть э, на левобережье. Все. То, что я говорил два года назад, это считалось зрадой, оно все сбылось от до секунды, до дня, до минуты. Был опять удар по полигону нашему, выводов никаких не делает нашего командования сухопутных войск. Было, что опять перед этим три удара по полигонам. Сказали, что наведут порядок, отправили комиссию по проверке журнала учета журналів. Пану президенту. Пан президент, доповідаю, что журнал учета журналів в належному стане. Він весь пронумерован. печатка и журнал учета журнала будет вести с учетом дуже добро. То есть, занимается профанацией. И опять внизу написали, что будет создана комиссия. Все проверим, все установим. Не забудем, не просим. Со всеми дронами России побороться невозможно. Какие-то пролетают. Нужно убирать полигоны на Западную Украину. Все там нету ретрансляции, туда беспилотники России не долетят. Опять жертвы, сказали, что три человека погибло, 11 ранено, ну, я сомневаюсь, что это правда. Я видел этот удар, били кассетным эскандером по большой такому лесному массиву. Убирайте людей с полигона. Не надо заниматься профанацией и галимыми отписками. Все. По 155 выстрелу, напомню, я постоянно как добик повторяю, это не футболист сборной Украины, а я. 155 выстрел военпром Украины должен делать исключительно кассетный, а не унитарный. Потому что наша, угроза это российские солдаты. А кассетный должен идти на два типа. Кассетный с мгновенным взрыв-подрывом, и либо кассетный для минирования площади. То есть через 155 мину можно ставить минные поля против пехоты. Мы этого не делаем, к сожалению.